Рыба-кит, папа рисует. Добрый день, друзья! Сегодня я рисую на новогоднюю тематику. И я рисую обезьяну. Мою обезьяну нарисовать легко. Берем, рисуем большую голову. Уши. У обезьяны есть уши. Улыбочку моей обезьяне нарисуем. Глаза. Носик. Обезьяна готова. Теперь я нарисую ей колпак. Вот такой большой колпак с бубончиком. Ей нарисую тело. Теперь я нарисую ей лапы. Вот так вот. Такие лапы. Здесь одна рука. Или лапа. Здесь вторая. Или лапа, пупок, и не хватает хвоста. Вот такой хвост у моей обезьяны. А здесь я нарисую елочку, смотрите. Елочка. Обезьяна принесла нам елочку. Зубки. Ура, моя обезьяна готова. Теперь я ее раскрашу. Обезьяны, они веселые и желто-коричневый, мне так кажется. Я возьму такой желто-коричневый карандаш. Светло-светло, можно сказать, коричневый. Или можно сказать, желто-охристый. И покрашу всю мою обезьяну такой цвет. Но я хочу, чтобы она была рыжая. Я сначала покрашу таким вот светло-коричневым. После добавлю еще какого-нибудь цвета, например, оранжевого, чтобы она была повеселей. Оранжевого. И коричневого добавлю тоже. Возьму коричневый, вот такой темненький коричневый. И покрашу ей вот так вот шкуру. Шерсть. На моей обезьяне будет шерсть. Шерстяная обезьяна. Вот такая шерстяная. Я даже покажу, как у нее растет эта шерсть. Вот так. Коричневая обезьяна готова. Хвостик. Лапки. Тут у нее немножко волос тоже. Ушки. Ха-ха, какая веселая обезьяна. Теперь я покрашу красный бубончик. Красный колпак. А бубончик будет желтый. Желтый. Вот такой желтый. Еще у меня коричневое деревце будет. И елочка. Возьму зеленый цвет. Вот такой зеленый. Покрашу мою елочку. Ха-ха. Мне кажется, моя обезьяна готова. Но это еще не все. Я возьму, нарисую немножко снежинок. Больших и маленьких. Больших и маленьких. Больших. И маленьких. Ура! С Новым годом, ребята! До новых встреч! Рыбакит, папа рисует. Подпишись на канал и рисуй вместе со мной.